Угу. Анна Геннадьевна, пожалуйста, не подсаживайтесь. А это придет в Артем Гюльджа, он туда присядет, да? Да, вы садитесь. Идет, чтобы он... Сядете. Правильно я сделала, да? Мы готовы уже, да? Добрый день, уважаемые коллеги! Рада приветствовать вас на заседании Республиканского методического объединения учителей истории и обществознания с видеотрансляцией сегодня, 12 апреля 2021 года, в Коми Республиканском институте развития образования. Сегодня знаменательный день. Всех с огромным удовольствием поздравляю с нашим выдающимся праздником 12 апреля. Первый человек в космосе, он наш. И мы поехали. Сегодня мы работаем в следующем составе. Любовь Анатольевны сегодня нет, поэтому работают только те, кто сегодня подошли. Это Тырина Нина Еверовна, учитель истории обществознания гимназии номер 1 города Сыктывкара. Также преподаватели школы номер 35 Иван Николаевич Попков, учитель истории обществознания. Анна Геннадьевна Гурьева, учитель истории обществознания школы номер 35. И к нам подойдет еще Артем Галимзянович Зайнапов, школа номер 16. Вот в таком составе мы сегодня перед вами выступаем. Вопросы к сегодняшнему заседанию вам были известны. Хочу обратить ваше внимание, что у нас сегодня 4 вопроса. Это участие и подготовка к олимпиадам. Первый вопрос обзорный, информационный. Второй вопрос у нас опыт проведения муниципальной краеведческой олимпиады для учащихся 5 классов, включая оценку читательской грамотности и оценку креативного мышления школьников на основе содержания материалов по истории Республики Коми. Третьим вопросом у нас опыт сопровождения проектной исследовательской деятельности учащихся по предмету истории. И четвертый вопрос – типичные ошибки при написании исторического сочинения по предмету истории. Из опыта работы эксперта ЕГЭ по проверке экзаменационных работ государственной итоговой аттестации среднего общего образования. А мы начнем с первого вопроса. Да, я немножко не туда нажала. Угу. Итак, мы начнем с первого вопроса. Хочу обратить ваше внимание на то, что участие школьников в олимпиадах – это всегда шанс предъявить и проверить свои знания. Олимпиадные успехи, они могут помочь учащимся не только в самоактуализации, в самореализации, но и прежде всего помочь получить хорошее, качественное образование, с интересом учиться, а по итогу обучения поступить в высшее учебное заведение, то есть получить льготы при поступлении в вуз. Для этого необходимо стать победителем или призером заключительного этапа Всероссийской олимпиады школьников. Ну а также есть еще олимпиады из перечня Минобрнауки Российской Федерации, о чем я сегодня буду вам говорить. Хочу обратить ваше внимание вот на этом слайде методический сайт Всероссийской олимпиады школьников. Здесь представлен широкий спектр различного рода методических рекомендаций по разработке заданий и требований к проведению школьного и муниципального этапа Всероссийской олимпиады. На следующем слайде здесь информационный портал Всероссийской олимпиады школьников. Здесь также есть информация по всем 4 этапам олимпиады. И имеются как задания, так и имеются рекомендации. Региональный центр сопровождения олимпиадного движения Института образования Республики Коми представляет свою информацию. Это у нас вот этот слайд, Центр сопровождения олимпиадного движения. Здесь помимо информации, о которой я выше уже сказала, имеются также и вебинары для педагогических работников с разбором олимпиадных заданий регионального уровня. Здесь я на данном слайде представляю вам контакты ответственных лиц, которые могут всегда помочь вам прояснить тот или иной вопрос, связанный с олимпиадами Всероссийского
Всероссийской олимпиады. Хочу обратить ваше внимание, что на сайте КРИРО имеется и важный материал, это Республиканская олимпиада под таким названием «Опоры республики». Данная олимпиада, она организуется в рамках реализации стратегии повышения финансовой грамотности в Республике Коми на период 2018-2023 годы. И здесь олимпиада проводится для старшеклассников, а также для тех, кто обучается в колледжах и высших учебных заведениях. Региональный центр выявления и поддержки одаренных детей в области искусства, спорта, науки, Академия юных талантов, они, помимо того, что представляют различного рода задания, также проводят широко мероприятия по подготовке к олимпиадам и очень активно они проводят дистанционные курсы, которые позволяют не только повысить квалификацию педагогов, которые являющиеся наставниками для участников олимпиад, но также здесь разборы самих олимпиадных заданий регионального этапа. И на данном слайде вы можете увидеть обращение к ученикам, которые могут самостоятельно с помощью онлайн-курсов, посетив данный ресурс, подготовиться к той или иной олимпиаде. Ну, более жирным шрифтом на данном слайде, если вы видите, да, я выделила предмет, который нас с вами интересует. Это предмет обществознания. После изучения необходимых модулей, которые предлагаются данным ресурсом, ученик, подготовившись по данной олимпиаде, он получает сертификат. Здесь также есть все необходимые ссылки, при помощи которых учащиеся ваши могут осуществить обучение по подготовке к олимпиаде. Немаловажным ресурсом является такой ресурс, как этапы Всероссийской олимпиады в городе Москве. Здесь есть 4 этапа, которые представлены информационными сведениями. Они имеются по разным годам. Можно посмотреть материалы по олимпиадам прошлых лет. Здесь также имеются не только содержательные элементы, есть типы заданий, различного рода задания и их критерии, что, безусловно, окажет серьезную помощь и информационную в подготовке к олимпиадам. Есть такой образовательный центр «Силиус», где существуют профильные смены, и данные профильные смены помогут учащимся приобрести знания в тех олимпиадах, которые их интересуют. Ну, ссылка здесь тоже имеется. Я уже упомянула вам о том, что Министерство образования, науки и высшего образования Российской Федерации, оно каждый год утверждает перечень. Мы с вами знаем, что в этом году тоже был перечень олимпиад различных уровней, в частности, на текущий 2020-2021 учебный год. Победа в олимпиадах вот из представленного перечня, она, соответственно, дает льготы для учащихся при поступлении в высшее учебное заведение. Ну, следует не забывать, что ВУЗ может добавить от 1 до 10 баллов за диплом вот таких соревнований. И, соответственно, победители, призеры заключительного этапа, они будут иметь право на поступление без экзамена в любой ВУЗ на профильное направление. Но при этом сами направления олимпиады определяют то или иное высшее учебное заведение. И здесь я вам предлагаю те предметы, которые нас с вами интересуют. Это история, обществознание, право и экономика. Количество олимпиад, которые профильного уровня, здесь не представлены. Ну, больше всего олимпиад по истории, их 16, по обществознанию чуть меньше 12 таких олимпиад, по праву 7, и по экономике 8 таких олимпиад здесь представлено. Здесь я представила вам олимпиады, можно потом взять эту презентацию у себя дома, посмотреть и, кликнув на ссылку, посмотреть любую олимпиаду. Перечень олимпиад, вот 16 у меня представлен по истории. На следующем слайде олимпиады по обществознанию профильного уровня, и затем олимпиады по праву и олимпиады по экономике. Для организации подготовки участников Всероссийской олимпиады школьников мы предлагаем вам воспользоваться вот такой еще информацией. По истории здесь представлены целая подборка серий фильмов,
которые дают возможность получить информацию по документам, воспоминаниям очевидцев. Здесь присутствуют различные кадры хроники и так далее. Также есть целая подборка видеолекториев, серия роликов, и кликнув на имеющиеся ссылки, вы можете получить возможность познакомиться с данным ресурсом. Это у нас для организации и подготовки Олимпиады по истории. На следующем слайде по обществознанию, по предмету права, по предмету экономика. Ну, понятно, что подготовка к олимпиадам по данным предметам всегда начинается с документов, а это прежде всего «Консультант Плюс». Но помимо «Консультанта Плюс» есть и другие ресурсы, представленные здесь на данном слайде. Это блоги лучших юристов современности, здесь обсуждение законов, законопроектов имеется, специальный ресурс, так называемый «Репетитор онлайн». Здесь сайт представляет достаточно широкий материал по основным темам обществознания, которые содержат, безусловно, практические задания. Очень здорово для подготовки к олимпиадам, да и не только к олимпиадам, но и к единому государственному экзамену. Ну, кроме этого, целое собрание материалов различных олимпиад по обществознанию. И также чуть ниже мы наблюдаем информацию, которая касается экономики. Это тоже «Репетитор онлайн» и сборник материалов по олимпиадам. Данные материалы, безусловно, помогут учащимся для подготовки к олимпиадам. На следующем слайде мы завершаем наш вопрос по подготовке к олимпиадам. Большое вам спасибо за внимание. Первый вопрос, информационно-ознакомительный, мы с вами разобрали. Мы подходим ко второму вопросу. Это опыт проведения муниципальной краеведческой олимпиады для учащихся 5 классов основного образования города Сыктывкара, которое включает оценку читательской грамотности и оценку креативного мышления школьников на основе содержания материалов по истории Республики Коми. Перед вами выступит Иван Николаевич Бабков, учитель школы номер 35 города Сыктывкар. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Я представлю опыт проведения муниципальной краеведческой олимпиады для учащихся 5 классов, как уже сказали. Начну с общих результатов, которые мы успели подвести. Значит, общий результат, сама олимпиада была проведена с 7 по 15 декабря 2020 года. В ней приняло участие 149 учащихся 5 классов. Это 20 муниципальных образовательных организаций города Сыктывкара. Ну и в результате мы определили 4 победителя и 18 призеров олимпиады. Значит, что касается самой подготовки олимпиады, первый шаг, который мы сделали для себя, конечно, мы проанализировали ту информацию, которая сегодня имеется в доступе по вопросам функциональной грамотности. То есть сначала мы для себя определили, что это такое, и, конечно, мы в первую очередь обратились к тем публикациям, которые имеются. И вот ведущий специалист сегодня, это Ковалева Галина Сергеевна, она полноценно занимается этим вопросом, и достаточно много публикаций вот по этому вопросу у нее имеется. Кроме вопросов теоретического характера, конечно, мы еще и обратились к тем материалам, которые сегодня тоже имеются, материалы для оценки функциональной грамотности. Вы видите, это учащихся 5-7 классов. И эти материалы размещены на сайте Института стратегии развития образования Российской академии образования. Вот, ссылка тоже здесь указана. То есть мы в первую очередь определили для себя, что такое функциональная грамотность. Второй шаг, который мы сделали, это, конечно, отобрали только два вида грамотности из функциональной, с которыми продолжили работать. Это читательская грамотность и креативное мышление.
Читательская грамотность – это способность человека понимать, использовать, оценивать тексты, размышлять о них и заниматься чтением для того, чтобы достигать своих целей, расширять свои знания, возможности, участвовать в социальной жизни, как вы понимаете. Ну и креативное мышление – это тоже сегодня вид грамотности, который проверяется с помощью исследований ПИЗа. Это, значит, выработка, оценка совершенствования идей, направленных на получение инновационных, эффективных решений или нового знания, или эффектного выражения воображения. В общем, мы для себя определили вот эти два вида грамотности, с которыми дальше работали в процессе составления краеведческой олимпиады. Ну, если говорить конкретно, какие были учебные действия здесь проверялись, это, значит, читательские действия, связанные с нахождением и извлечением информации из текста, с интеграцией, интерпретацией текста, с осмыслением и оценкой текста, и читательские действия, связанные с использованием информации из текста. Это что касается читательской грамотности. Что касается креативного мышления, то некоторые задания проверяли конкретное умение выдвижения различных идей для решения конкретных ситуаций. Значит, теперь по поводу содержания. Что касается содержания, конечно, мы впервые для себя работали с документом, который для нас, учителей истории и обществознания, является новым. Он был, поскольку опубликован и утвержден 23 октября 2020 года. Это концепция преподавания учебного курса «История России». И вот сегодня этот документ для нас является действующим и актуальным. И та концепция по отечественной истории, которая была утверждена еще в 2013 году, она, практически, можно сказать, что для нас уже документ не актуальный, поскольку был принят вот в 2020 году новый документ. И, конечно, мы с этим документом тоже работали. Он значительно изменил то содержание, которое было в концепции 2013 года. Вот, вы можете тоже посмотреть. Открытая, активная ссылка здесь тоже представлена на сайте Минпросвещения Российской Федерации. В разделе «Банк документов» вы можете перейти на этот документ. Ну и кроме того, конечно, с точки зрения содержания мы учитывали не только эту концепцию, учитывали мы авторские программы по истории Республики Коми и те методические информационные материалы, которые имеются сегодня в школе. Вот, поэтому у нас получилось 4 тематических раздела. Это первые люди на территории Коми, это рождение, формирование Коми народа к столетию Республики Коми. Это история Республики Коми в 19-21 века. И 4-й тематический раздел, который был тоже в краеведческой олимпиаде пятиклассников, это к чемпионату мира по хоккею с мячом 2021. Мы ожидали это мероприятие в Сыктывкаре именно в 2021 году, но мы сейчас понимаем уже, что это мероприятие перенесено на 2022 год. Вот, поэтому это основные были тематические разделы. Ну и теперь я предлагаю посмотреть задания конкретно, на какие умения эти задания были направлены. Если мы посмотрим задание номер 1, это первый тематический блок, первые люди на территории Коми. Здесь было несколько вопросов. Первый вопрос, вы видите, учащимся предлагалось отметить главную тему в представленном тексте. Текст здесь вы не видите, он небольшой достаточно. На основе содержания текста учащимся необходимо было как раз отметить эту главную тему, и мы понимаем, что это задание оно направлено на понимание общего содержания текста, определение темы, основной мысли. Это что касается вопроса номер 1. Вопрос номер 2, он также касался умений, которые связаны с читательской грамотностью. Учащимся необходимо было, опираясь на текст, объяснить, почему первые люди старались селиться в пещерах. И мы здесь понимаем, что, опять же, если мы бы увидели текст, то в тексте там была необходимая информация для того, чтобы учащийся смог дать ответ на этот вопрос. И причем здесь требовалось от учащихся умение находить и извлекать одну или нескольких единиц информации для установления причинно-следственных связей. Вот. Вопрос номер 2 был посвящен именно этому.
Что касается вопроса номер 3, то здесь мы можем увидеть, вопрос номер 3 был посвящен, ну, конкретно здесь учащимся необходимо было назвать, какой исторический источник упоминается в тексте. Для того, чтобы дать ответ правильно на этот вопрос, конечно, учащимся сначала нужно иметь представление о том, что такое исторический источник, поскольку в тексте информации об этом нет никакой. И если учащийся знает о том, что такое исторический источник, тогда он сможет примерно соотнести с той информацией, которая имеется в тексте, и как раз извлечь эту концептуальную информацию, которая имелась в данном тексте. И очень отрадно отметить, что с вопросом номер 3 большинство учащихся 5 классов города Сыктывкара справилось абсолютно правильно. Переходя к вопросу номер 4, того же тематического раздела, здесь вы видите, что, опять же, вопрос конкретно связан с текстом, какие фразы, утверждения в тексте свидетельствуют о том, что находка, сделанная археологом у поселка Харута, бассейне Нижней Печоре на правом берегу Адзевы, является сомнительной и не до конца подтвержденным открытием. И учащимся предлагалось указать не менее 2 фраз утверждений по тексту, которые это, скажем так, сомнение подтверждают. Вот, поэтому здесь учащиеся находили те формулировки, слова, которые действительно этот тезис подтверждали. Ну и, значит, в рамках тематического раздела номер 1 все вопросы у нас завершились. Если, значит, переходить ко второму тематическому разделу, здесь предлагалось учащимся следующее задание, то есть для них была представлена справочная информация, они должны были, ну, либо вспомнить, либо для них, может быть, это была информация достаточно новая, что такое тезис, аргумент и факт. Вот. И опять же был предложен учащимся небольшой текст, и учащимся необходимо было здесь перевести, ну, фактически информацию сплошного текста, вариант таблицы, вот, с чем тоже гораздо меньше учащихся, но также справилось. То есть получается, что здесь нужно было не просто найти и извлечь информацию, но и перевести из сплошного текста в табличный. Значит, ну, вы видите здесь варианты, которые были предложены учащимся. Система оценивания тоже, значит, напротив каждого задания имеется. Что касается третьего тематического раздела, он самый был большой, посвящен к столетию Республики Коми. Первое задание касалось того, что учащиеся видят иллюстративный материал, и, соответственно, им нужно было соотнести информацию, точнее, вот иллюстрация с конкретным периодом истории Республики Коми, либо истории города Сыктывкара. Для того, чтобы это сделать, учащимся, конечно, нужно в первую очередь внимательно информацию прочитать и извлечь из несплошных текстов, и уже после этого соотнести информацию в соответствии с формулировкой задания. Вопрос номер 3, который тоже относится к заданию номер 3, вопрос номер 2, который относится к заданию номер 3, он касается того, что, ну, вот, известно, что Республика Коми у нас многонациональный субъект Российской Федерации, и вот учащимся предлагалось представить себя в роли министра национальной политики Республики Коми, и, значит, необходимо было реализовать несколько успешных конкретных проектов, которые позволили бы улучшить отношения между различными этническими группами, проживающими в Республике Коми. Ну и учащимся, конечно, здесь необходимо было не менее 4 различных мероприятий, либо конкретных проектов привести для того, чтобы улучшить отношения между различными этническими группами. Ну и здесь мы понимаем, что задание части имеет уже такое, значит, отношение, связанное с креативным мышлением, поскольку учащимся необходимо выдвинуть различные идеи, в данном случае конкретные мероприятия, которые бы позволили улучшить взаимоотношения. И некоторые учащиеся, конечно, здесь ориентировались на свой небольшой пока еще социальный опыт. Кто-то
конечно, старался с помощью знаний других предметов дать ответ на этот вопрос. Вопрос номер 3, к заданию номер 3, который имеет отношение у нас, сейчас мы к нему перейдем. Он касается работы с информацией, которая изначально у нас в таблице, и здесь учащимся предлагалось сформулировать вывод на основе информации, представленной в таблице, одним предложением. Ну и здесь тоже оказалось, что это задание было не таким трудным. Учащиеся в большинстве своем либо отметили, что наблюдается отрицательная динамика численности, либо сокращение численности населения. То есть в данном случае смысл был передан правильный. Вопрос номер 4, предпоследний к заданию номер 3, он тоже касается этой же проблемы, и мы здесь понимаем, что учащиеся тоже должны были предложить причины, почему такие процессы в республике происходят. Конечно, здесь вроде бы мы можем сказать, что речь идет именно о причинах, то есть учащиеся должны объяснить причины событий, явлений, но тем не менее здесь тот, опять же, опыт, который имеется, может быть, в семьях учащихся, либо, может быть, родственники каким-то образом, тоже история касается, да, этого вопроса, они тоже постарались ответить так, как есть на самом деле. Поэтому здесь тоже объект оценки – это выдвижение различных идей. Ну и заключительный вопрос, который касается тематического, опять же, раздела номер 3 к столетию республики, он касается уже перспектив развития республики. Ну, примерно мы видим, что формат задания такой же, вот, и учащиеся тоже постарались здесь свои определенные конкретные меры сформулировать. Вот. Ну, переходим к тематическому разделу номер 4, к заключительному. То, что мы ожидали, то мероприятие, которое у нас пока перенесено на 2022 год, учащиеся здесь должны были, внимательно посмотрев на иллюстрации, сформулировать одним предложением, как взаимосвязаны эти иллюстрации, что их объединяет. Мы понимаем, что для того, чтобы установить связи между иллюстрациями, нужно понять, вот, как первая иллюстрация, она связана со второй иллюстрацией. Вот, поэтому здесь, конечно, были разные варианты, но были в том числе варианты, которые были абсолютно правильными. Ну и заключительное задание, вопрос, который предлагался учащимся в рамках тематического раздела номер 4, здесь учащимся нужно было подумать и сформулировать, какие позитивные изменения могут произойти в нашем городе и регионе в процессе подготовки и проведения этого мирового первенства. Ну и учащиеся заполняли в данном случае предложенную таблицу по направлениям, какие позитивные изменения могут быть. Но здесь мы понимаем, что, конечно, учащиеся, некоторые из них, они ориентировались на тот опыт, который у них имеется. Возможно, учащиеся ориентировались на те знания, которые имеются там по окружающему миру в 4 классе, еще по истории в 5 классе. В некоторых школах предмет обществознания тоже, в принципе, реализуется, как, например, курс элективный. Поэтому вот эти все знания, они помогали тоже учащимся спрогнозировать последствия проведения вот этого мероприятия для города Сыктывкара и для Республики Коми. Это что касается как раз основных заданий, которые были у нас представлены в краеведческой олимпиаде для учащихся 5 классов. Вот мы постарались такую олимпиаду провести в декабре 2020 года. Вот, теперь мы с вами понимаем, поскольку работаем вот в рамках все-таки федеральных государственных стандартов, мы с вами понимаем, что достижение предметных результатов, базового, повышенного уровня, метапредметных результатов и личностных, они напрямую направлены на формирование и развитие функциональной грамотности. Поскольку
задания, которые проверяют оценку функциональной грамотности, они у нас, в принципе, имеют межпредметный такой характер, и здесь нету какого-то четкого, может быть, исчерпывающего ответа от учащихся. То есть это конкретно задача, которая имеет жизненный контекст. И ответ на эту конкретную задачу может быть совершенно разный, исходя из социального опыта учащихся. Вот, поэтому здесь мы тоже это понимаем, что функциональная грамотность, она полноценно идет, ну, в соответствии вот с теми требованиями, которые у нас имеются к планируемым результатам федерального государственного образовательного стандарта. Вот. Ну и что касается, может быть, таких, опять же, рекомендаций, которые можно предложить вот на основе нашего мероприятия, которое было в Сыктывкаре, мы можем в данном случае вот с этой олимпиадой тоже поделиться с другими муниципалитетами для того, чтобы они попробовали провести хотя бы на уровне школы эту олимпиаду, а может быть на уровне муниципалитета, ну и также использовали, может быть, и задания, либо конкретные умения по функциональной грамотности в рамках текущего контроля при проектировании урока, например. Ну и уже потом мы понимаем, что сейчас уже промежуточная аттестация идет, то это может быть уже рассмотрено на перспективу на следующий учебный год, например. Вот, поэтому, в принципе, вот по вопросу, который касается проверочной олимпиады муниципальной для учащихся 5 классов, все, что я хотел представить, я представил. Вот, если будут вопросы какие-то, с радостью ответим. Большое спасибо, Иван Николаевич. Да, действительно, если есть вопросы по представленной тематике, пожалуйста, пишите вопросы в чат. Иван Николаевич с удовольствием вам ответит. Следующим нашим вопросом это тема следующая. Опыт сопровождения проектной и исследовательской деятельности учащихся по предмету история. И вашему вниманию предлагается выступление Анны Геннадьевны Гурьевой, учителя истории и обществознания, школы номер 35 города Сыктывкара. Да, я так понимаю. Пожалуйста, Анна Геннадьевна. Здравствуйте, добрый вечер, всех рада видеть. Значит, тема работы, тема выступления очень большая, объемная, мы понимаем. На сегодняшний день очень много всего написано по этой теме, поэтому хотелось бы сразу, так сказать, на берегу определиться с конкретным предметом нашего разговора, о чем мы сегодня будем говорить. То есть говорить я сегодня бы хотела о конкретной работе детей. Это работа 2 учениц, Добриковой Марии и Добриковой Маши. Эта работа победила на региональном этапе конкурса «Тропою открытия Вернадского». И вот буквально вчера начался этот конкурс на уровне российского. И мы надеемся, что или в среду, или в четверг эта работа девочками будет представлена на гуманитарной секции этого конкурса всероссийского. Как же именно вот к этой работе мы пришли и как велась работа по подготовке этой исследовательской работы учащихся? Об этом сегодня бы и хотелось поговорить. Еще один момент, который тоже хотелось бы сразу обобщить и сказать. В рамках, опять же, этого конкурса вчера был очень хороший семинар, на мой взгляд, для как раз руководителей детских исследовательских работ, проектных работ, который провел Леонтович Александр Владимирович. Он является директором гимназии при Московском государственном университете и одним из активных участников, организаторов этого конкурса. И поэтому какие-то вопросы, которые я сегодня буду освещать, я буду вот ссылаться именно на ту информацию, которую вот я вчера от него услышала. Итак, говоря о работе с детьми над исследовательским проектом, наша работа началась с того, что, конечно же, на сегодняшний день важный момент – это определение темы. Потому что, если раньше мы говорили «время – деньги», то, на мой взгляд, на сегодняшний день время – это вообще жизнь. И жизнь, которую ни за какие деньги не купишь.
И то, что мы с вами сегодня здесь собрались, я очень рада, что вы все нас решили послушать, а не просто там посидеть на диване или почитать книжку или еще чем-то заняться. Значит, мы вас чем-то привлекли, возможно, темы наших выступлений показались вам интересными. И вы, отложив какие-то дела, решили заняться и послушать то, что мы вам сегодня сообщаем. Получается точно так же с детьми. На сегодняшний день мы говорим, опять же, вот в этой работе мы говорим о конкретных детях, которые уже замотивированы на работу, и у них на самом деле интересов очень много. То есть их день расписан там буквально чуть ли не по минутам, и поэтому, когда ты им предлагаешь какую-то новую работу, они, конечно, с радостью соглашаются, но при этом и они, и вы должны понимать, что значит, они должны что-то отодвинуть на второй план. Поэтому тема, которую вы им предлагаете, должна быть крайне интересной и должна быть в рамках их на тот период, скажем так, сферы интересов. То есть, предлагая что-то, мы должны учитывать, конечно же, прежде всего, что им интересно на тот момент. Все началось с бесед, то есть мы начали просто с ними разговаривать, а что им интересно, а вот в каких там они принимают участие в кружках, секциях, а чем они занимаются, а что они читают. И таким образом мы вышли на разговор о том, что они читают Эдуарда Веркина, это на сегодняшний день российский писатель, который обучался в Сыктывкарском университете, и у него целый ряд книг прописан. И когда я вот записала для себя, то есть ту тематику, которая им была интересна, я вот сама посмотрела, что же с этим Веркиным. Оказывается, Эдуард Веркин, он действительно писатель-фантаст, но у него есть одно произведение, это «Облачный полк», который написан о герое фактически Лене Голикове, Саныч, так называемый. Ну и за это, конечно же, я зацепилась. То есть раз дети читают, раз это интересно, вот тема найдена, можно продвигаться дальше. Далее для меня, как для руководителя, конечно же, встал вопрос, который, наверное, всегда стоит. Это главная методическая задача, которую я ставлю. Конечно, прекрасно сделать совместные с учащимися научные открытия, это все великолепно, но, к сожалению, мы понимаем, что эта методическая задача, ну, может быть как-то, но вряд ли, потому что трудный процесс, тяжелый процесс. И когда мы говорим об учащихся, например, 5-х, 6-х и даже там 9-х классов, мы понимаем, что наша методическая задача все-таки она более прозаичная может быть, научить ребенка самостоятельно работать над проектом и исследованием. Вообще в моей жизни проектов, которые вообще с историей были никак не связаны. Например, в моей жизни был проект, когда я была заинтересована в ребенке, и ребенок, например, был увлечен волейболом. И Анна Геннадьевна, увлекаясь вместе с ним волейболом, делала, вот, например, вот такой проект, да? То есть буклет о волейболе. Или, например, можно было сделать вообще портфолио там, да, какое-то. То есть ребенок, вот ему было на тот период интересно этим заниматься, мы занимались этим. К чему я все это? К тому, что мы, как преподаватели, зная саму структуру организации проектной деятельности и исследовательской деятельности, наша основная задача, мне кажется, особенно для учащихся средней школы, именно познакомить их с самим процессом, чтобы они научились в этом принимать участие. И здесь, конечно же, без каких-то теоретических вопросов не обойтись. Но в этой теории возникают... Пойдем. Такие моменты. То есть с Машей и Улей мы занимались и разработали вот такие тетрадочки. Пара. И в эти тетрадки мы кратко записывали как раз те теоретические вопросы, которые мы обсуждали. То есть мы начали с того, что такое проект, чем он занимается и так далее. Для того, чтобы у них появилась вот такая база определенная, которой они пользуются. Я сейчас вот у них эту тетрадочку изъяла и смотрю, здесь вложен листочек, который уже этого года. К моему проекту не имеющий никакого отношения, то есть они где-то в школе там уже чем-то своим занимаются, но у них есть алгоритм, по которому они идут. Ну и этот алгоритм, который мы с ними разбирали, есть как бы такой важный момент. Если вы что-то не можете объяснить 6-летнему ребенку, вы сами этого не понимаете. Если вы не можете объяснить это простыми словами, вы не до конца это понимаете. И это действительно так. То есть, когда мы начинаем разговаривать с детьми и начинаем их вводить, а мы начали в 5 классе в прошлом году именно с проекта, потому что это проще, чем исследование, мне нужно было собрать ту информацию, которую я вообще знала, и эту информацию вот простейшим языком детям объяснить. И таким образом известнейшие
6П, хотя иногда говорят 5, но вот в моем сознании все-таки 6П проекта. Это проблема, это продукт, поиск информации, поиск способов решения проблемы, планирование и презентация. Когда мы говорим о проблеме и продукте, здесь, на мой взгляд, проще всего проводить мозговой штурм. Для этого, конечно, можно собраться втроем, нас было 2 участников, детей в проекте, но чем больше людей, тем лучше в данном случае, поэтому можно пригласить сюда их одноклассников, это могут быть их друзья, для того, чтобы разрешить именно этот вопрос. Когда накидывается много, то есть с темой вы определились, поэтому здесь можно уже искать вопросы, да? Есть книга «Облачный полк Веркина», мы с ней решили работать. И вот здесь, начиная с вопросами, начинается уже выявление той проблемы и того готового продукта, который может появиться. Если мы говорим о поиске информации, это обязательное условие. Здесь у нас поиск информации превратился, там чуть позже потом будем говорить, когда исследование, в то, что мы собирали информацию по самому проекту и, когда стали дальше, информацию по исследованию. Говоря о поиске способов решения проблем, сюда я отношу материальные и нематериальные ресурсы, которые ребенок прописывает. И в тетрадочку эту нашу, да, то есть где у них была теория, они дальше начинают прописывать практику свою, и они прямо здесь просят: давайте вы запишите все, что вам понадобится для вашего проекта. И они прямо писали. То есть нам понадобятся библиотечные книги, компьютер, принтер, бумага. Конечно, это может показаться каким-то смешным моментом иногда, но мы понимаем, что именно это учит ребенка, что в проекте бывают вещи, которые необходимы. И если в 5-6 классе это будет компьютер и бумага, и ему надо понять, где он это найдет, то в 10 классе ему могут понадобиться деньги для напечатания, например, буклета, а когда он займется предпринимательской деятельностью, он будет думать, а где бы мне найти средства для того, чтобы закупить технику. Все начинается с малого. Планирование крайне необходимо, на мой взгляд, тоже. Если сначала мы прописывали это все на бумажечках, то в конечном итоге у нас появились тоже такие планы проектные, чуть дальше мы тоже его посмотрим. Презентация – важный момент. И тоже беседуя и с Машей Сулей, и с учащимися, которые у меня были раньше, говорю: как вы вообще готовитесь к презентации? Он говорит: как готовимся? Сначала мы сидели и смотрели, как это делается, потому что можно 20 раз объяснить, но надо ребенка посадить рядом с тобой и начать просто это делать. В 5 классе это делается так. В 6 классе они уже представляют, они делают, и вы уже можете это редактировать. Но первоначально, если вы не сидите, если вы вместе с ними не пишете, не делаете, не показываете, к сожалению, здесь только такой практический путь возможен. Конечно, в 5 классе это занимает очень много времени, и поэтому если есть заинтересованные родители, это, конечно, очень большая помощь и поддержка в этом вопросе. От проекта мы перешли, то есть у нас родился этот проект, в конечном итоге мы с этим проектом выступили, итогом этого проекта было выступление, в создание такой беседы, в которой можно было вовлечь учащихся. И когда мы работали над этим проектом, у нас в конечном итоге оказалось, что есть вопросы, появились вопросы к самой книге, и прежде всего, насколько эта книга исторически достоверна. И таким образом из проекта 5 класса это переросло в исследовательскую работу 6 класса. И началось наше исследование, которое мы на сегодняшний день представляем. Историческая достоверность книги Эдуарда Веркина «Облачный полк» о пионере-герое Лене Голикове. И здесь возникает следующий момент – это работа над исследованием. Исследование – более сложный момент, который включает в себя уже научность. И здесь возникают такие вопросы, которые детям иногда сложно объяснить. Да? Что же такое, например, объект исследования? Мало того, что объект всегда должен быть реален, обращаясь как раз к вчерашней лекции, которую я прослушала, мне очень понравился пример. Я решаю, что, наверное, это очень удачное приведение примера. То есть лес, есть поле, есть речка, лес он один, это объект. Но в этом лесу растут сосны, елки, березы, есть зайцы, насекомые. Мы не можем описать все, мы берем что-то одно, мы берем сосну, это предмет. То есть на простейших вопросах, что же такое объект и предмет, мы ребенка ведем к пониманию
в дальнейшем более сложных моментов. Для нас объектом стала сама книга Эдуарда Веркина, а предметом стал герой этой книги, с которым мы в дальнейшем и работали. Гипотеза предположения. Тоже пыталась у девочек спросить, говорю, как я вам объясняла, что же такое гипотеза? Они говорят, ну вот как-то мы беседовали, и в конечном итоге мы поняли, что вот что-то мы предполагаем, сделаем, то есть нам непонятно, мы не знаем. Мы прочитали там несколько книг у Веркина, он фантаст, и тут попадается книга, мы считали, что это тоже фантазия автора. Может быть и не фантазия, когда стали знакомиться с информацией о пионерах-героя. Отсюда и родилась гипотеза. Цель всегда конечная точка. То есть цель – это то, причем жирная точка, в которую вы в конце можете поставить. Она не может быть абстрактной, тем более для ребенка в его исследовательском проекте. Задачи – это тот путь, который вы до цели ребенка ведете. То, что касается актуальности. Мы тоже любим всегда актуальность очень глобально смотреть, что вот, там, юбилей в очередной раз победы в Великой Отечественной войне или еще. Если мы работаем над проектом или над исследованием ребенка, то мы должны понимать, что актуальность должна быть конкретно для этого ребенка. Чем эта тема его на данный момент, вот сегодня, его заинтересовала. И если он сможет актуальность прописать здесь и сейчас для себя, то в дальнейшем, занимаясь исследовательской деятельностью, эта актуальность может разрастись уже там до любых размеров. Ну и если мы говорим об исследовании, как и проект, исследование подразумевает ход работы. Мы обычно работаем над этим, мы просто редко когда это записываем. Первоначально понятно, что у нас были какие-то черновиковые записи этого хода работ, а затем мы просто вот их оформляли сначала для того, чтобы их размещать в проекте, а затем для того, чтобы вот иметь в исследовании подобный тоже график. Дети, которые заинтересованы, и график которых очень четко расписан, они вообще легко понимают, что это такое, и они очень легко с этим затем вот с этой сеткой графиком работают. Кроме того, это вам как преподавателю удобно, то есть вы даете им конкретное задание какое-то, и вы знаете конкретную дату, когда вы с ними встречаетесь. Так, далее. То, что касается историографии, то есть мы понимаем, что раз мы работаем с историей, то в истории очень важный момент является тот факт, что вы все-таки в этом исследовании не первыми. И дети должны понимать, что вы не первые. Кроме того, обычно всегда с детьми очень такой важный момент для меня на сегодняшний день, когда информацию просто можно скопировать и вставить в свою работу. Я говорю, так, замечательно, значит, там Иванов Вася, вы были знакомы с Петром Первым, потому что вот здесь у вас в работе о Петре Первом рассказано. Он говорит, нет. То есть мы должны ребенку объяснить, что есть важный момент, что те источники, которыми вы пользуетесь, они принадлежат другим людям. И эти люди с этими источниками работали, это их информация, они их нашли, на это надо уметь ссылаться. В данном случае наша историография начиналась с того, что мы просто пошли в те библиотеки, которые были для нас наиболее доступны, ну, для девочек на тот период. Это юношеская библиотека и это библиотека Маршака. Кроме того, это домашняя библиотека и школьная библиотека. Оттуда было принесено все, что возможно. После этого это было все прочитано, разделено на определенные части. Мы впервые столкнулись с ними с таким понятием, как публицистическая художественная литература, разъяснили этот момент. И на сегодняшний день, вот в 5-6 класс, они понимают разницу между этим, потому что на ножках, да, то есть как бы все это было пройдено ими. А кроме того, мы осознали, что нельзя просто взять чужую цитату, чужую фразу и вставить ее в свою работу. Необходимо к этому очень трепетно относиться, и тогда к твоей работе будут относиться так же. Ну и в заключение к разговору, конечно же, любая работа, она подразумевает презентацию, и это для детей крайне важно. В первом случае, когда мы готовили проект, мы готовили их под ученические чтения, которые ежегодно проходят в Эжве. И
это было одним из этапов нашей реализации и презентации нашей работы. В этом году, готовя исследовательскую работу, мы готовили ее вот именно под этот конкурс в тропу открытия Вернадского, потому что для детей важен момент выступления. И опять же, разговаривая и с девочками, и с теми учащимися, которых я вела раньше, говорю, ну подскажите, вот как-то вот мы вот с вами обычно работаем, а как вы еще, может быть, работаете? И те взрослые люди, которым там сейчас 18 и больше, они говорят, только практика. И здесь мы понимаем, что, конечно, если есть возможность у детей практиковаться, а отсюда участвуйте, пожалуйста, во всевозможных чтениях, конференциях, потому что это дает уверенность вашим детям. И если в дальнейшем, я думаю, что они вам все будут благодарны, потому что в наше время очень важно, чтобы ребенок имел возможность легко заводить коммуникации, общаться, находить информацию и, конечно, заниматься исследовательскими и проектными работами. Спасибо всем за внимание. Я думаю, что моя информация была вам интересна и готова ответить на все вопросы. Пожалуйста, пишите в чат. Большое спасибо, Анна Геннадьевна. Мы с вами подходим к 4-му вопросу, но перед тем, как к нему подойти, еще раз напомню пожелания Анны Геннадьевны. Если есть вопросы, пожалуйста, пишите свои вопросы, не запаздывайте с ними. И наш 4-й вопрос – это типичные ошибки при написании исторического сочинения по предмету история. Вам будет представлен опыт эксперта единого государственного экзамена по проверке экзаменационных работ при проведении ГИА по образовательным программам среднего общего образования учителей истории и обществознания школы номер 16 с углубленным изучением отдельных предметов Артема Ремзяновича Зайдакова. Пожалуйста, Артем Ремзянович. Так, меня, надеюсь, видно. Добрый день, коллеги. Сегодня хочу представить свой более, наверное, 5-летний опыт, как я работаю в качестве эксперта по проверке ЕГЭ и по истории по обществознанию. Сегодня речь пойдет об историческом сочинении. Я думаю, здесь актуально вспомнить момент, потому что совсем скоро уже приступает наш экзамен. И надо сказать о том, что те демо-версии 2022 года, когда мы уже по новым в ГОС будем сдавать экзамен, мы видим, что историческое сочинение также присутствует в 4 моделях. Но сегодня мы поговорим о типичных ошибках, и сегодня хотелось бы еще затронуть речь о структуре исторического сочинения, поэтому несколько так будет мелькать основные моменты. Здесь еще хочу сказать, что конкретно буду приводить какие-то примеры из конкретных ситуаций, которые возникают у экспертов при проверке ЕГЭ. И я надеюсь, что это поможет прежде всего не допустить нашим детям эти же ошибки в новом экзамене. Ну и прежде всего хочется сказать, что с такого нулевого этапа это выбор периода, то есть это процесс или личность. Вы знаете, что в этом году есть 2 образца сочинения. Это либо по исторической личности, либо по процессу, может быть или тот, или другой. И здесь нам надо правильно мотивировать учащихся, чтобы они могли пошагово себе ответить, какой конкретно, по конкретной личности или процессу он может написать сочинение. Здесь я во многом не буду останавливаться, потому что у нас все-таки тема типичной ошибки, но вместе с тем эту презентацию вы сможете, я надеюсь, скачать, и вы также ее сможете транслировать для своих учащихся на своих уроках. Опять же, здесь ключевой момент – это 4 шага, и здесь нужно оттачивать тот момент, когда учащийся столкнется на самом экзамене, как он должен правильно определить для себя, почему он может писать по той личности или по тому процессу. Следующий момент, который мне хочется осветить, это первый абзац. Хочу обратить ваше внимание, что, опять же, я иду по структуре. Вы помните, что 1 балл нам ставится за структуру исторического сочинения, и мы здесь должны этого придерживаться. Структура исторического сочинения должна быть в виде планов. Да? И все-таки я стремлюсь к тому, чтобы классическое разделение на абзацы, оно должно присутствовать. В первом абзаце обычно учащиеся приводят какие-то общие характеристики или те события, которые связаны либо с личностью, да, либо с процессом.
Здесь хочу лишь отметить, что чаще всего учащиеся здесь совершают ошибки при перечислении исторических событий. Например, неправильно называют дату. Хочу здесь опять же отметить, что использование дат при характеристике событий исторических не обязательно. Поэтому здесь нужно мотивировать учащихся в том, что он пишет дату только когда стопроцентно уверен в ней. А иногда бывают совсем небольшие ошибки в дате, в число события, и уже тут мы должны снижать балл. Поэтому здесь обычно перечисление самых ярких событий. Здесь я еще в самой презентации отметил, какими фразами, клише может начинать ученик свое историческое сочинение, поэтому я надеюсь, здесь тоже это будет для вас полезно. Кроме этого, более ключевой момент, я остановлюсь на характеристике второго абзаца, это характеристика первого события. Здесь я иду по такому алгоритму, это название самого события, причина, роль личности и результат. В принципе, вот это основные компоненты второго и, в принципе, и третьего абзаца, потому что мы знаем, что в историческом сочинении мы должны дать характеристику двух исторических событий. И здесь ключевой момент, я хочу сказать о том, что надо правильно выбрать сами события. Мы должны с вами помнить, что события связанные, если мы берем сочинение по исторической личности, то обязательно в одном из событий роль личности должна раскрыта той личности, по которой вы пишете. Здесь очень важно, потому что бывали такие моменты, вот сейчас даже из собственного опыта подготовки учащихся к историческому сочинению, то есть, например, Петр I, да, историческая личность, но сами события не связаны с этой личностью, не раскрывается эта роль. Поэтому здесь будьте внимательны. И опять же, мы не должны выбирать те события, которые выходят вообще из рамки жизни этой исторической личности. Если мы говорим о процессе, тут достаточно, опять же, более, наверное, сложно подобрать, потому что нам конкретно дается тематика, да, в рамках которой мы не должны с вами выходить. Ну, опять же, я здесь в презентации отметил, с помощью каких фраз клише вы можете начать данный абзац. Причины события. После указания названия события обязательно указывается причина события. Здесь вот я даю причину по поводу, связанной походом Олега на Киев в 882 году. И, в принципе, она должна отражаться в историческом сочинении обязательно. Причинно-следственная связь. Роль личности. Вот тут как раз самый, наверное, сложный критерий при оценивании нами экспертами, потому что и для вообще формулировки у учащихся здесь возникает множество проблем, потому что здесь мы придерживаться должны определенных правил. Во-первых, это должны быть конкретные действия, то есть используются глаголы единичных действий. Руководил, командовал здесь не подходит, да? Это общие действия, не ведущие к каким-то конкретным выводам. И здесь мы должны еще с вами убедить наших учащихся в том, что необходимо не просто указать единичные действия, но и указать, на что это повлияло. То есть обязательно структура роли личности должна выглядеть так. Субъект – это тот, кто у нас делает, действие его единичное, причем да, мы убеждаемся, что командовал, руководил – это не единичное действие. И к чему это привело? Ну вот здесь у меня конкретный на слайде пример про Олега, потому что я как раз разбирал историческое сочинение, связанное с ним. Например, Олег собрал дружину, отправился походом против Киева, где сидели Аскольд и Дир под видом торговых судов. Олег вынудил Аскольда и Дира выйти в порту, где приказал их убить. Здесь я прямо выделил черным глаголы, и конкретно вот это приказал их убить, что привело к объединению Киева и Новгорода. Здесь мы конкретно видим вот обязательно влияние, да, этих событий. Далее, о чем мы здесь говорим в рамках второго абзаца, это результат, что результатом
конкретного вот этого события, которое мы выбрали, должен быть также озвучен. Я всегда мотивирую учащихся на то, чтобы они конкретно начинали свое предложение именно со слов «главный результат» и те же самые с главными причинами, для того, чтобы эксперт при проверке сразу же видел, где конкретно у учащегося тот или иной элемент. Поэтому здесь мы тоже должны готовить учащихся к тому, чтобы правильная все-таки структура была. Здесь, опять же, если мы говорим о третьем абзаце, это характеристика второго события, он идет, в принципе, в том же алгоритме, что и характеристика второго события. Здесь и главное говорить один момент, который мы должны, что в третьем абзаце вы даете характеристику второго события в рамках выбранного процесса, но надо обращать внимание, что во втором событии вам нельзя выбирать одну и ту же историческую личность, что при характеристике первого события. Например, если я в первом событии описал деятельность Олега, то повторную эту личность я не беру, даже если вы описываете другое событие. Потому что часто, например, мы видели при проверке, что учащиеся используют характеристику роли личности в первом событии, там, Олега, его поход на Киев и объединение Киева и Новгорода, образование древнерусского государства. И второе событие он берет, например, походы на Византию. И здесь попытка описания личности Олега уже не подойдет, и она не будет оцениваться. И еще раз напоминаю по поводу того, что если вы пишете историческое сочинение о личности, то вы обязательно в одном из событий должны раскрыть роль личности той, которую вы выбрали. Далее, наверное, одним из самых сложных критериев, и я выделил это в 4-й абзац, это влияние на последующие эпохи, потому что, ну, как и роль личности, так и влияние учащимся довольно сложно делать. И здесь я хочу, опять же, обратить на некоторое внимание на некоторые моменты. Если вы выбрали писать сочинение по личности, то здесь необходимо показать влияние событий, произошедших в выбранной вами личности, на события, произошедшие после смерти этой личности. И здесь я даю пример завещания Ярослава Мудрого, в котором он вводил лествичный порядок, да, занимание Киевского престола стало причиной длительной междоусобицы между его потомками. Да? Здесь мы видим, опять же, конкретное событие, которое сделал Ярослав, это его завещание, да? И как оно повлияло после смерти. Здесь еще надо обратить внимание, что нам делает отсылку Артасов, что можно выбрать личность, если он уже последние годы активно не участвовал в политике, то есть отошел от дел. Но таких личностей, наверное, немного. Мне вот вспоминается только вот сейчас, наверное, Хрущев. После его отставки он, в принципе, да, вот здесь можно говорить. Опять же, здесь фраза клише, с которых мы можем начинать абзац, здесь также представлена. И это по то, что мы видели с вами по исторической личности. По историческому процессу. Здесь, опять же, хочется увидеть, опять же, необходимо, можно сказать, просто о последствиях влияния. Вот если мы говорим, опять же, тема образования древнерусского государства, процесс, да, формирования древнерусского государства, где мы видим проблему вот отсутствия четкого принципа престола наследия, занимания Киевского престола, и мы здесь можем вывести на влияние на то, что на последующий период, что станет одной из причин начала политической раздробленности, да, на Руси в определенный период. И здесь мы должны с вами опять же понимать, да, что четко прослеживается влияние. Просто укрепление авторитета здесь опять же не подойдет. Поэтому здесь нам нужно обучать учащихся видеть вот эту последовательность, да, причинно-следственную связь, причем за выходящей за рамки процесса или периода жизни личности. Вот опять же я на основные моменты здесь
осветил по поводу тех типичных ошибок, тех ситуаций, с которыми мы сталкиваемся при оценивании работ учащихся. Ну, если есть вопросы, да, я жду, опять же, в чате. Тут кто-то говорит, что не совсем нас слышно. Да. Большое спасибо, Артем Гребежанович. Четвертый вопрос у нас освещен по поводу типичных ошибок при написании исторического сочинения по предмету истории. Хотелось бы также вам напомнить, что у нас по подготовке учащихся к единому государственному экзамену по предметам и история, и обществознание были вебинары, поэтому в видеозале, в записи, пожалуйста, смотрите их, и это вам, безусловно, поможет. Также хотелось бы отметить, что вопросы, которые возникают, но пока еще сложно их сформулировать, вы можете их направлять по электронной почте. На первом слайде первого выступления было 2 электронные почты. Это Любовь Анатольевна Максимовой и Нина Еверовна Тыриной. Можете на это обратить внимание. Также хотелось бы обратить внимание на то, что именно по одной из этих электронных почт, в частности, электронная почта Тыриной Нины Еверовны, вы можете направлять свои методические материалы для того, чтобы они были опубликованы на портале «Открытое образование» нашего Института образования Республики Коми. И таким образом могли бы обобщить свой опыт своей деятельности педагогической. Мы сегодня осветили 4 основных вопроса. Хотелось бы подвести некий итог. Во-первых, для продуктивной работы по подготовке учащихся к олимпиадам по предметам история, обществознание, право, экономика мы советуем использовать полезные сайты, которые были представлены вам в первом выступлении. Желательно, чтобы все муниципалитеты приняли во внимание опыт работы, представленный Иваном Николаевичем Бабковым, учителем школы номер 35, по проведению муниципальной краеведческой олимпиады. И очень хорошее пожелание, которое прозвучало из уст Ивана Николаевича, что было бы вполне резонно на следующий учебный год провести такие муниципальные олимпиады во всех муниципалитетах. То есть подобно той, которая была проведена силами, организованными Иваном Николаевичем Бабковым по историческому краеведению. По третьему вопросу, по организации проектной и исследовательской деятельности, советуем принять во внимание опыт Анны Геннадьевны Гурьевой. И данный опыт, если кому-то необходимо будет его транслировать, то можно передавать, конечно же, ту презентацию, которая будет у нас на портале выложена, и дополнительно изучить. Следует также для продуктивной работы по подготовке учащихся государственной итоговой аттестации по предмету история использовать представленный вами опыт эксперта ЕГЭ Артема Гремеджановича Зайнапова и обратить внимание, что действительно верно подметил Артем Гремеджанович, что эту презентацию можно транслировать своим обучающимся для дополнительной ускоренной подготовки, поскольку по ЕГЭ осталось совсем очень так много времени, каких-то меньше, чем 2 месяца. 5-й пункт решения. Активно использовать в своей работе ресурс Кривого, методическая поддержка, где вы найдете всю необходимую для вас информацию. А педагогам для обобщения своего педопыта еще раз напоминаю, что следует использовать портал «Открытое образование Республики Коми». Материалы на экспертизу мы отправляем Тыриной Нине Еверовне на электронную почту, или же по телефону. Кстати, телефон у нас представлен тоже на портале образования. По необходимости, если есть желание выступить по обобщению собственного опыта и трансляции собственного опыта, также можете обращаться на электронную почту Тыриной Нине Еверовне. Огромный всем привет от Любовь Анатольевны Максимовой. И привет непростой, а содержание. Содержание данного привета буквально следующее. 26 апреля в 16:30 будет мастер-класс от издательства «Русское слово» на тему «Революция 1917 года». Ссылка на данный мастер-класс будет предварительно дана. Сегодня на нашем заседании
реально присутствовали преподаватели одного муниципалитета. Это муниципалитет города Сыктывкара. Мы осветили 4 важных вопроса. Если есть желание поучаствовать в дальнейших наших выступлениях, то, пожалуйста, информацию также представляйте через электронную почту или по телефону. На этом заседании Республиканского методического объединения учителей истории и обществознания мы можем считать закрытым. Всем хорошего дня, еще раз с праздником. Мы съездили. Всего доброго. До свидания. До свидания.